так вот с погодкой у нас обстоит дело в новом году. Как сглазил, я вот ходил на Муравьиные острова вот буквально вчера-позавчера. И более-менее снега было много, и более-менее так, ну, мороз был где-то минус 5 так. А сейчас вообще 0, наверное, плюс. Дождь, слякоть, туман страшный. Это что за новогодняя погода такая? Да, сглазил, я думал, вот рассвет, ночь пройдет, наступит утро ясное, солнце взойдет, русская зима. Есть, надо только уйти из дома. Ну где она, русская зима? Вот, пожалуйста, как бы нет, новый смартфон не брякнулся с статива. Я вот так боюсь им пользоваться. Ну вот, хапину и мазафака, или пошел нафиг с Новым годом, да? Вот тебе. Елки все эти валяются, сосны никто их не убирает, в грязи, блин, новогодние. И белый снег превратился в черную грязную кашу. Газоны подтаяли, деревья черные, несчастные, сырые, замерзшие. А вот так вот, это уже который год такая фигня. А потом шмякнет на такую вот промокшую землю, шмякнет мороз без снега. И, пожалуйста, ваши озимые все замерзнут, все ваши саженцы на даче, все плодовые деревья на сырую кору, хряпнет мороз, и будут морозобоины, и не будет опять урожая, будет, как говорится, падеж, блин, плодово-ягодных кустарников и кустов. Не знаю, как это сельскохозяйственное угодье такую кашу выдержит, а потом еще это мороз. Ну нет, нет, нет. Я собирался начать новую жизнь, завязать бухать. И, как говорится, начать гулять больше по лесу. Даже лыжи собирался купить. Или на Авито с рук. Ну куда, какие лыжи нахрен? Даже просто так на прогулку выходить неохота, блин. Тем более с моим бронхитом. Хоблом. Хроническая обструктивная болезнь легких. Не-не-не-не-не-не. Вот так вот. Хочешь начать новую жизнь, да? А действительность, суровая действительность, опять в тебя ввергает депрессию. Как тут по такой погоде не выпить горячительных напитков? Не, ребята, демократы. Только чай, да? Нет уж, спасибо. Я на улицу не пойду, блин, больше. Пока такая погода сырая, блин. Мне здоровье дороже. Лучше я дома приберусь и с гантельками разомнусь. И душ приму. У меня новый душ и новый унитаз. Всем привет из Тольятти. Средняя Волга, автозаводский район города Тольятти. Вот такая хмарь. Русская зима плачет горькими слезами. Чего-то такое нехорошее творится с экологией, с погодой в России. Летом засухи, зимы какие-то сырые, слякотные. Не хочу даже смотреть. Не хочу даже смотреть. Вот 2025 год как начался, да? Так и пройдет, что ли, вот в грязи, в неустроенности в такой вот. В депрессняке вот в таком, что ли. Не хочется про это думать, блин. Так хотел я, чтобы было все по порядку, как хорошо принято природой. И разумному... Ой, серая прямо такая вот грязная какая-то. Я так понимаю, что еще... То есть мало того, что туман и изморозь, еще и эти... как они, выхлопы машин, это все такой смог. Сырой, грязный смог. И этим дышать нельзя. Не пойду я на улицу. Пойду выпью имбирного чайку, приму контрастный душ и с гантельками разомнусь дома. Здоровьем, в принципе, можно и дома заниматься. На улице нет, спасибо. Это не русская зима. Это не русская зима, а уже который год такая фигня. Всем привет из Тольятти, от пенсионера Лазовского. Вот так вот. Как говорится, человек предполагает, а действительность располагает. Или уж Бог уготовил это такие нам страдания. Или рептилоидные злые силы. Ой. Закрываю окно и закрываю трансляцию.